Друзья, всем привет! Наконец-то я добрался до новой камеры, которая пришла. Камера называется Xiaomi U4K. Будем сегодня ее тестить, снимать разными ракурсами, слоумо, таймлапс, ну и так далее. Ну, конечно же, не обойдется без лесной кулинарии. Так что не переключайтесь, смотрите дальше. Погнали! И для лесной кулинарии сегодня будем готовить окорочок, жареный на костре. Для этого нам нужно, конечно, сам окорочок, приправа, немного томата, майонез, сливочное масло, чеснок, соль и перец. Для начала нужно окорочок немного замариновать перед жаркой. Достаем окорочок. Так. Делаем небольшие надрезы. Делаем для того, чтобы маринад больше пропитал мясо. Теперь ложим на пакет. Берем тарелочку. Сюда немного паприки. Также немного перца. И немного соли. Берем наш томат. Добавляем сюда. Теперь майонез. Еще сюда надо очистить и порубить чесночок. Теперь все смешиваем. Отлично. Берем окорочок. И промазываем его со всех сторон. Очень тщательно. Так, итак, окорочок у нас в соусе. Теперь нужно его закрыть, чтобы он немного замариновался. Отложим. А теперь можно заняться костром. Il me reste une tache sur le cou, puis un peu de mon âme. Ce matin elle était rouge, maintenant ça passe au violet. On peut changer le goût de sa bouche avec un peu de... Костер уже хорошо разгорелся, жар приличный. Теперь можно ложить на него сковородку. Теперь сливочное масло. Ну а теперь финальный штрих. Берем наш окорочок и кладем в сковородку. Самое главное положить сначала кожицей вниз. Итак, одна сторона поджарилась, можно переворачивать.
Все мы приготовили, а окорочок шикарно пожарился. Давайте его теперь пробовать. Никаких вилок, никаких ножек, только по-мужски, руками. О, смотрите, какой он сочный. Получилось очень обалденно, друзья. Ладно, прекращаю видео, а то у вас слюнки потекут. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been up off that porch now. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Riding on a tractor, lean all in my bladder. Cheated on my baby, you can go and ask her. My life is a movie, but riding in boobies. Cowboy hat from Gucci, Wrangler on my booty. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. Вот такая вот осень в лесу сейчас на данный момент. Земля уже вот такой шапкой покрывается из листьев. Не холодно и не жарко. Как хорошо просто прогуляться по лесу, поразмыслить о чем-то, подумать о самом главном. Или просто посидеть, насладиться этой красотой. Мы проводим так много времени за работой, что время летит неумолимо. Ну что здесь поделаешь? Это жизнь. Никуда нам от этого не деться. Но на некоторые моменты ты понимаешь, что есть те дни, часы, минуты, которые ты можешь один, с друзьями, со своей семьей, с любимым человеком потратить на что-то хорошее, побывать где-то, запечатлеть этот момент, чтобы много времени потом вспоминать об этом. Так что отдыхайте больше, друзья. Становитесь ближе к лесу, к природе. Ведь лес, он забирает все негативные эмоции. Почему нам всегда в лесу хорошо, когда мы жарим шашлыки, просто гуляем? Потому что мы спокойны. И природа нам в этом помогает. Так что будьте ближе к природе.